оттуда не выйдут. Граница – это когда, когда что-то кто-то покупает. Ну, это как ехать в Крым, только по-другому. За граница – это когда кто-то живет там сельвест за, за границей. Это когда садят в тюрьму. Полиция. За границей – это Киев за граница, это когда люди уже оттуда уходят и навсегда там остаются, они переходят в другую квартиру за границей и должен быть их недом, найти нужно. Это когда ты уже заходишь очень далеко, очень. За границы где там село, за границу в городе. Уезжают туда люди отдыхать. Еще и город. Ага. Отдыхать. На море за границей. За границей это когда люди добрые помогают друг другу. За границей это когда то что-то закрыто. Это когда ты то что-то закрыто и молодежная и или водовое, или дома или свет выключают это Или не двери закрывают. Я уже заболел. Это называется загорится. Да. Чтоб все охранят дом. Да. Чтоб а она... если все закрывали. Это, это закрывали ее, чтобы бандиты не зашли. Да. да чтобы бандиты не зашли. границей – это когда прячут. Загорится это когда арестовали его и посадили его на, на охотник. И потом его выпустили. Зарабатывают люди. А деньги, деньги зарабатывают людям, нужно деньги зарабатывать с карточкой. Или в банкомате, или пойти взять где-то где много денег. Или на работе можно зарабатывать деньги. Или можно на шахте, то там дают вот такую купку денег. Пенсия, это когда люди уходят с работы они уже. Пенсия – это когда там бабушки отдыхают, чьи дедушки, чьи мамы. Пенсия – это когда бабушки постарели и уже еще пошли пенсию, дают им деньги. То есть подарки. Деньги и подарки. Да. Когда мама и папа работают. Пенсия – это деньги зарабатывать, много денег. Не, зарабатываешь, не зарабатываешь, Нет, у тебя много денег есть. У тебя очень хорошо, ты очень спокойно с деньгами. Можешь что-то купить это очень хорошо. Это них выходные от работы. Пенсия – это, я это рада... когда люди постарели и сидят дома. Да, и никто не выходит на улицу. Выходит такая. Не выходят. Выходит. Не выходит. Вот мой дед на пенсии, он выходит на улицу. Пенсия – это когда люди Пенсия сидят на... дома. Пенсия – это когда... Люди много денег зарабатывают. Когда бабушки и дедушки уже старенькие, их не пускают на работу, потому что они старые. И дают им пенсию. А то, как у игрушек, они, ж не, не, они тоже со мной играют. И потом устают. Так им дают пенсию. Пенсия это когда ты идешь на пенсию или когда ты уже постарел. Пенсионеры должны зарабатывать много денег, потому что пенсионеры всегда бедные. Пенсия – это когда деньги зарабатываешь и что-то купляешь. Где все девчонки красиво наряжаются. Шопинг – это когда кто-то будет. Когда все друг другу помогают. Это такая игра есть. Ой, это, это наверное, девочки купляют много чего нарядного. Сначала едут в магазин, берут себе выбирать платья, украшения, туфли, сережки, браслеты, там, красится. Когда я выступаю потом на шопинг. Шопинг это когда кто-то катается на лыжах. Шопинг. Я считаю, что он такой красивый, или там, когда идут друзья на ну карнавзе. Ну -ка, ну -ка, ну -ка, ну -ка. Это когда можно купить амбулаториенку.